Опыт, конечно, есть, но сказать, что его достаточно, этого никогда нельзя говорить, потому что опыт – это дело местное. То есть каждый год проходит, ты должен узнавать что-то новое, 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 ты должен совершенствоваться. А совершенствования нет предела. Значит, во-первых, очень полезный, хороший, шикарный просто семинар. В каком плане? Вот мы с Ларисой Ещенко год назад были в Америке, подчеркнули очень много для себя интересного, очень много. И вот, казалось бы, немножечко пришли, ну, скажем так, с сарказмом, что вот мы прошли такой семинар, который проходил две недели, что-то новое здесь. Конечно, да, зная, что что-то новое будет, но новые концепции, новые взгляды тренеров, посмотреть на что. У каждого тренера своя точка зрения на баскетбол. Каждый тренер как-то видит изюминку в чем-то своем. И вот здесь вот посмотрели разных тренеров посмотрели их взгляды. И, конечно же, для себя берешь всегда. Сейчас мы работаем, с... у меня дочь 10 лет, и вот мы набрали команду, уже строим какие-то планы. И знаете, вот даже для этих десятилетних девчонок мы уже просто массу интересного нашли. Уже Лариса побежала на тренировку внедрять, она до конца семинара не досидела, внедрять в жизнь вот то, что мы увидели.